Всем доброго дня. Решил снять ролик про вот эту вот муфту рулевого колеса. Ну, все знают, только за шанс, Deo Nexi, они все одинаковые. Короче, рассказываю предысторию, что случилось. Поехал на машине полностью груженный, багажник, 4 человека, там еще в машине сумки были, но хорошо груженный. Короче, проехал где-то километров 70, и у меня начался стук в рулевом колесе. И так конкретно, на скорости вот едешь на передаче, и начался отдавать в руль стук. Пробовал разные варианты, меньше газа, больше, больше, меньше, и стук там то больше, то меньше. И нюанс какой. Под горку, когда едешь, катишься, или сцепление выжимаешь, или ставишь на нейтралку, стук пропадает. Ставишь на скорость, начинаешь на горку лезть, опять колбасит руль и боишься ехать нахрен. Но я меньше скорость, до 40 снижал там, ну, короче, доехал, куда мне надо было, вот, полез в машину. Когда остановился, сначала, когда он стук появился, я думал, колесо проколол, колеса все целые. Посмотрел так визуально, ничего не нашел, поехал дальше. Но я спешил, у меня время было в обрез. Поехал дальше, приехал, куда мне надо было. Тут под фонарем уже темно. Ну, открываю капот, давай рулевые тяги смотреть, я на них решил. Все рулевые тяги хорошие, все целое. Сам этот гидроусилитель руля, ни потеков, ничего нету, жидкость на месте. Затяги подергал, гидроусилитель, что подходит, все, ну, все нормально. Ну, думаю, поеду как-нибудь, там, километров 30-40 буду ехать. Сажусь, поехал назад совершенно порожний, один я был в машине, и все пропало. И вот я, короче, несколько дней ездил один, искал, где же у меня этот стук. Потом соседа, ну, позвал, мы стали крутить руль, и я почувствовал, что вот здесь вот в резинке есть как вибрация такая. Короче, смотрите, что получается. Вот как ее ловчей взять. Да ё-моё. Вот видите, она играет. Не знаю, в чем здесь дело, в клепках, но я не понял. Вот видите, вот смотрите, как она уходит. Вот. Короче, и как специально поехал по магазинам, вот этих муфт нет нигде у нас. Поехал на базар, купил себе бэушную ГМовскую муфту такую же. Посмотрел, с виду все хорошее. Вот, короче, снял эту муфту, поставил ГМовскую. Люфт совсем пропал. Тут, смотрите, вот люфт тут у меня сколько здесь, сантиметр, два. То было больше, намного больше. Вот чуть-чуть у меня вот сейчас люфт. Ну и прокатился на машине. Машина едет в идеале. Вот, так что я вот даже не знаю. Визуально я так ничего не увидел, чтобы здесь прям, ну, где-то раздолбано было. Только единственное, что как типа как усталость резины. Вот ее качаешь, она, он как это. Вот, но муфта, как я понял, смотрел на нее, смотрел, я как понял, это муфта хохлядская. С завода, как я вот 150 тысяч прошел, это хохлядская, потому что оставил другую, которую бушную, там вот здесь написано ЖМ, а здесь этого нет ничего, какие-то там циферки и все. Вот. Ну, короче, вот такие пироги. Поменял я эту муфту, я уж там перепугался, думал, рейку менять или еще что менять, или рейку подтять. А потом думаю, ну как так-то, ни с того ни с сего. Вот ехал, ничего не было, и резко начался этот стук. Ну вот поменял сейчас эту муфту, будем смотреть, как машина себя поведет. Но вот на порожнюю прокатился, во-первых, убрался люфт руля сразу, и ну, машина вообще чувствует идеально дорогу. Вот чуть рулем шатнешь, она прям моментально реагирует. Ну, короче,
очень все хорошо. Так что вот у кого будет такая беда в дороге, смотрите в первую очередь эту муфту. Если ни с того ни с сего начало это, в руль стучать. Прям вот натурально стучал. Я то едешь одной рукой, ну, водишь сюда машину, а это я двумя руками вел. Я думал, нахрен, куда-нибудь не улететь бы нахрен. Вот такие вот дела. Всем удачи на дорогах.